мальчишник справлять будете? Откуда вы взяли? Что я женюсь? Какой дурак мне это сказал? Все говорят. Да и по всему видно. Нечего скрипничать, батенька. Вы думаете, что нам ничего не известно? А мы вас насквозь видим и знаем. Целыми днями проводите вы у Обедаете с ним, ужинаете, романсы поете гуляете только с Настенькой Кондрашкиной и одной букеты и таскаете. Все видим. А на медне встречается на сам Кондрашкин папе и говорит, что ваше дело совсем уже в шляпе, что как только переедете в сдачу в город, то тут же и свадьба. Что ж, дай Бог, не так я за вас рада, как за самого Кондрашкина. Ведь семь дочек у бедняги. Семь? Шутка Хоть бы одну бог так пристроить. Черт побери? Это же десятый, кто говорили про жизнь на Настеньке. Из чего заключили? Черт, их возьми совсем. Из того, что ежедневно обеде с Кондрашкиным гуляют Настенька. Не, пора прекратить эти толки. Пора. то и гляди, что Женя. А нафиг. Завтра пойду и объясню этим болванам Кондрашкина, не надел И... Ай да. На другой день, после описанного разговора, Милкин, чувствуя смущение и некоторый страх, входил в дачный кабинет надборного советника Кондрашкина. О, Петру Петровичу. Как же его можем? Соскучились, ангел? Сейчас Настенька придет. На минутку пусть он подъезжал. Я, собственно говоря, не к Настасье Кирилловне, а к вам. Поговорите нам с вами кое о чем. О чем же это украдчица попало? О чем вы этого хотите со мной поговорить? Чего да. же вы смущены так, милаш? Ах, мужчина, мужчина. Знаю, о чем вы хотите поговорить. Давно ну, уже пора. Я, собственно говоря, некоторым образом делаю ли в том, что я пришел проститься с вами. Уезжаю завтра. То есть как? Уезжаете. Очень просто. Уезжаем. Вот и все. Позвольте поблагодарить вас за любезность гостеприимство. Дочери ваши такие милые. Позвольтесь. Я не совсем вас понимаю. Конечно, каждый имеет право уезжать. Можете вы делать все, что вам угодно. Но милости вы, государь, вы отвериваете. Нечестно. Я я... Я не знаю, как же ты я отвели. Ходил сюда целое лето. Ел, пил, обнадеживал. Болялся тут с девчонками. От зари до зари точил. И вдруг на тебе, уезжаю. Я... Я не обнадежил. Конечно. Предложения вы не делали. Да разве не видно было, к чему клонились ваши поступки? Каждый день обедал, с Настей под ручку по целым ночами. Да неужто все это с спроста делается? Женики только ежедневно обедают. А не будь вы женихом, не что стал бы я вас кормить. да -с, нечестно -с. Я и слушать не желаю. Извольте делать предложение, иначе я того. Настасья ну, Кирин очень милая, хорошая девица. Уважаю я ее и лучше жены не желаю. Но мы нашли взгляды, убеждения. В этом и причина. Только-то. Да, душенька ты моя, разве можно найти такую жену, чтобы взглядами была на мужа похожа? Ах, молодежь, молодежь. Зелень, зелень. Как запустит себе какую-нибудь теорию в голову? Так бог. богу. А теперь взглядами не сошлись. А поживете, так все эти широковатости сгладятся. Мостовая тоже. Пока новая, ездить нельзя. А как пообъездят ее немножко, так мое почтение. Так-то так. Но я не достоин, Кирилл. Кирилловна. Пустяки, достоин, ты славный парень. Вы не знаете всех недостатков. Я беден, жалование получает. И слава Богу, я, я, я пьяница. Ни разу не видал пьяну. К тому же молодежь не может не пить. Сам был молод, переливал через край. Нельзя без этого. Так я запой, у меня следственный порог. Не верю. Такой розан и вдруг запой. Не верю! Не обманешь, черта, как ему, однако, дочек, пихнуть хочется. Но это не все. Мало того, что за поем страдает. Но я, наконец, с другими пороками. взятки беру. Милаш. Ну кто же их не берет? Это поразил. И к тому же я не имею права жизни до тех пор. Пока я не узнаю решение моей судьбы. Я скрывал от вас. Но теперь вы должны все узнать. Я... Я... Я стою твоим пацаном я... за растрату. Пацаном? Да, действительно. Нельзя жениться. Вот куда судьбу не знаешь. А вы много растратили? 144 тысячи. Да, сумма. Семью история пахнет. Девчонка может не за грош пропасть. В таком случае нечего делать. Бог с вами. Впрочем, если Настенька вас любит, она может за вами туда следовать за любовь, ежели она жертв боится? Там уже же, Томская губерния плодородная. В Сибири, батенька, лучше живется, чем здесь. Сам бы уехал. Не семья. Поэтому можете делать предложение. Какие не неизговорчивые. нечистым кто бы точку выдать. Лишь бы плеч пихнуть. Но это не все. У меня был судить и это не только растрату. Но это подлог все равно. Одно наказание. Фу! Чего это вы так громко плюете? Так, послушайте, не оставляйте меня пускать вам то, что стоит тайну моей жизни. Страшную тайну. Не желаю я знать ваших тайн. Пустяки все. Не пустяки, Кирилл Трофимович. Если бы вы узнаете, кто я кто ложит нюд. Я. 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 Я белый кадр. Идите, ради Бога уходите, чтобы я не видел вас. Постойте. А чего же вас до сих пор еще не задержали? Почему за неделю живу? Трудно меня задержать. Может быть вы так до самой смерти поживете, что никто и не узнает, кто. Постойте. Вы теперь честный человек. Остались уже давно. Так и быть уж. Женитесь. Послушайте. Но вы еще не все знаете. Я... Я... Я сумасшедший а безумно сумасшедшим брать возбраняет. Не верю. Сумасшедшие не рассуждают так логично. Стало быть, вы не понимаете, раз так рассуждаете. Разве вы не знаете, что многие сумасшедшие только в время сумасшедствуют. А промежутках ничем не отличаются от обыкновенных людей. Не верю и не говорите. Тогда я принесу вам доктора свидетельство. Свидетельству поверю, а вам нет. Хороший сумасшедший. Чи полчаса свидетельство. Вот я прощаюсь. без просьбы. Делаю вот в чем. Меня хотят отключить, в чем-то не стало. Но чтобы быть бедной для напасти, я придумал показать себя сумасшедшим. Камский прием в некотором роде. Будь подруга. Дай мне состояние, что я сумасшедший. Ты, ты не хочешь жениться? Из каких-то напротив умнейший человек а вот когда ты захочешь жениться вот тогда приходи с свидетельством тогда ясно будет что ты сошел